за то, что Господь помог, даровал такую прекрасную возможность в семье побывать вместе с вами для того, чтобы нам прославить нашего Небесного Отца. Вы знаете, я, наверное, последний читаю. Я очень много наставлений услышал. Я очень восхищен таким служением, которое у вас так много, прекрасных молодых, которые участвуют в служении. Слава Господь за все. Я, конечно, хочу представиться, я из Молдавии. Есть такой небольшой городочек Единцы. Я вам хочу передать от нашей церкви сердечный христианский привет. Конечно, не все могли приехать, наша церковь небольшая, но мы от моей машины организовали, приехали. Конечно, Моя радость в том, я много увидел о том, что как ваши детки все на сцене. Вы знаете, это потрясло. Я рад тому, что ваши детки тут, что они не находятся в другом месте. Наш Господь этим славится. Он всегда прославляется тем, которым я и дети мои будем славить Богу. Дорогие друзья, вы знаете, я недавно побывал в одной семье. Там семья была достаточно большая. Мать всегда находилась с детками. И вот мать мне говорит, я так что-то бы хотела сделать в церкви. Но у меня руки всегда завязаны, я всегда занята своими детками я радовал тем, что Господь сказал, награда твоя уготовленная для тебя. Для... За твой труд, в который ты неусыпно трудишься. Вы знаете, сегодня они дети. Завтра они будут за Завтра они будут прославлять нашего Господа. Вот это достоинство. Это те труды, которые сегодня Господь так ждет. Нас. Поэтому, дорогие друзья, я бы, находясь, конечно, я давно в такой публике большой не был. У нас церква поменьше. Но я бы хотел вам дать один такой совет. Всегда я в своих церквах даю такой совет. Материя и отцы. Дедушки и бабушки. Всегда не Молитесь за свои дети. Это один из тех, которых мы действительно отдаем их Богу. Вы знаете, сегодня очень душует этот день. Сегодня это очень такое благоприятное время для жизни человека. Очень большие волны, которые крещут, которые часто забирает волна в море. И никто никогда его уже не может найти. Друзья, Господь готов помочь. Несмотря на эти бушующие большие волны, на этот бушующий мир, это большое зло, которое окружает христианский народ. Но Господь сказал, я помогу вам. Я никогда не оставлю. Я всегда утешаю всем, теми словами, которые он говорит есть такие матери в жизни, которые они оставляют своих детей. Таких очень мало. Но я вас никогда не оставлю, дорогие друзья. Как я себя начинаю чувствовать? Да каждый из нас, у нас чувство, что кто-то за нашей спиной стоит. Что нам делать? Как нам возблагодарить? Чем нам возблагодарить нашего Творца? Я всегда беру пример от Давида. Давид очень много бросал тех прекрасных слов, которые он говорил. И вот однажды он помыслил, Господь, чем бы я тебе воздал, он смотрел на эту землю, окружающую на всю красоту, и говорит, Господь, вся земля твоя, все, что на ней твое, что бы я дал тебе, он же был царем. Он мне сказал, я тебе дворец отдам. Но Богу это не надо. И он сказал такие слова. Чашу спасение пойму, имя Господне призову. Дорогие друзья, смотрите, я эта тонкость, как она прославляет нашего Творца. Дорогие друзья, так нам на сегодняшний день мы иногда задаем такой себе вопрос, что бы мы сделали, чем бы мы его сдали. Каждый из нас думает, слышишь, да я что-то, может, и не, не могу. Может, я чем-то слаб в чем-то. Кто-то в речи, кто-то в пении, кто-то может быть в другом. Но Господь готов нас принять так, как Он есть. Таков, как, таковы, как мы есть. Дорогие друзья, конечно. Вернемся к тем словам, что действительно за нашей спиной стоит тот, который он нас никогда не оставит. Это очень такая петля, радостная весть, которая, если у нас есть даже в нашей жизни какие-то печали, трудности, и всегда мы в голове, это ничего страшного, но за нашей спиной стоит тот, который нас любит, Тот, который у нас никогда в наших ситуациях, в наших проблемах Он всегда готов нам помочь. Было очень много напомнено о таком правильном человеке идеально. Вы замечаете? Все ушло. Коснулось его здоровья, его жизни. Самый близкий человек это жена тяжело ты тонешься и страдаешь. Ухули Бога не умри, ведь там ты забудешь о своих болях. Но он сказал, о нет, когда нам было хорошо, мы тогда прославляли, мы тогда славили. Дорогие друзья, давайте сегодня и мы посмотрим на нашу сегодняшнюю жизнь. Вы знаете, дорогие друзья, давайте посмотрим сегодняшняя наша жизнь. Никто из наших отцов, праотцов никогда не мечтал об этом, что они будут видеть, что сегодня мы будем иметь такие залы, такие прекрасные возможности прийти, собраться, славить, петь, играть. Да никто тогда нам не дал таких возможностей. за время, то, которое уходит, и никогда его нельзя возвратить. Хотелось бы, может быть, что-то мы не дорабатываем в жизни. Ведь мы можем сказать, мы могли, мы упустили. Но знаете, возвратить время нельзя. Я вам расскажу одну такую историю. Мать у него была уже признать. Она уже не говорила ни о чем. Он сидел возле ее кровати и ждал ее кончины. Тут ну, соседка подошла. Он открыл Библию и начал ей читать. Они начали рассуждать о том, что надежда есть на небесах. Но когда они читали, они увидели, что мимо окна кто-то. Прошел. Его вздрогнуло сердце, и он взял Библию. И покрывало матери. Блаженство. Заходят люди военные. Это было, мы знаем. И вдруг они спрашивают, что же вы здесь делаете? Он говорит, вот, мать, а в ж соседка. Давай, собирайся и пошли. И вот он ушел, но многие годы назад не возвратился. Дорогие друзья, давайте сравним с нашим временем. Давайте спросим тех, которые прошли. Давайте нам зададим, как нам надо расценить это благоприятное время. Может мы в чем-то не нарабатываем еще, что можно сделать. Дорогие друзья. Вот такие времена были, но мы сейчас в таком благоприятном времени, в котором мы сегодня с вами так свободно собираемся, поем, воспаляем нашего Бога. Но однако, не всегда так было. Многие христиане говорят, что это никогда за всю историю жизни человечества не было такой свободы, как мы сегодня. Вместе с вами. Вы знаете, за это всегда надо помнить, всегда надо благодарить. Иногда мы, может, думаем, что это так, все нормально. Так оно должно быть, но, увы, не так. Христианин всегда там. Третий срок. На третьем месте, там его место. Но Господь нам, пожалуйста. Поэтому, дорогие друзья, я нашел один такой стих, где написано, если ты дал обед Богу, приготовь свое сердце Испытания. Вы знаете, после такого благоприятного времени, если мы станут испытания, проверить нашу веру. Знаете, вот эта стойкость, вот эта стойкость, которая была у Йова, которая была у Йосифа, который также оставил нам очень большой пример. Годы, в 17 лет уходит, в 30 встает перед фараоном. Думаете, не задавал он себе такой вопрос. Господь со мной, а успеха у меня нету. Прошел эти жизненные испытания. И тогда он увидел руку Божью, где действительно Господь всегда является рядом. Поэтому, дорогие друзья, давайте мы всегда вот это, особенно вот это время, мы всегда его должны пересматривать. Что мы можем еще сделать? что мы не сделали. Вы знаете, вот мы сейчас находимся у порога Нового Года. Этот год нам сегодня не говорит о том, что нам Боже может быть поставить большую елку или может маленькую. Он сегодня нам говорит о том, что пересмотри назад, что ты опустил, что ты не сделал, что тебе еще надо было сделать. Вот это действительно для того, дам человеку период времени. И Бог дал такую мудрость человеку. Сегодня Он исчисляет года, века. Он сегодня исчисляет дни, месяца, минуты, даже секунды. Так Господь дал оттуда человеку. Поэтому смотрите, дорогие друзья, это время, этот период мы всегда должны пересматривать что нам сделать, как нам сделать для того, чтобы, как есть сказано, чтобы не прожили бесцельно прожитые годы. Ведь жизнь человеческая дана для человека. Вы знаете, я даже задам вам такой вопрос. Для чего человек создан для того, чтобы он жил? Что же от него требуется? Можете ответить, кто с Давайте я тогда отвечу вам. Господь создал по образу своему, по подобию своему, для того, чтобы Он славил Его. Вот этот наш долг. Вот это от человека, христианина, долг. Поэтому, дорогие друзья, пусть наш Господь будет прославлен. Пусть ему будет слава. Вас всех я также хочу, чтобы вас всех Господь благословил. Пусть благословил ваших деток, ваших юношей, ваших тех, которых молодые здесь организовывали на сцене. Слава Богу за этих, которых таких желающих активов за ваших юношей и старцев. Я, конечно, желаю, чтобы ваши духовные силы все крепли, чтобы мы могли отдать все больше и больше, как написано в Откровении. Не были мы никогда тепленькими, всегда с нас должен быть горячий огонь. Мы любого всегда пригрели, мы всегда Отдаем отдачу, потому что мы есть те, которые Господь нас хочет видеть. Поэтому пусть вас, Господь, всех благословит. Я буду заканчивать. Вы, конечно, может, достаточно уже устали. Можно много поделиться, но на все, Господь, я думаю, поможет, и мы еще сможем пообщаться в с вами. Аминь.